Пока Япония снова вспоминает про Курилы, Путин молча ставит флаг и гостей зовет. Мировые новости. На фоне очередного Курильского обострения Япония опять решила поиграть в ревизию истории. Но в этот раз Россия даже не вступила в словесную перепалку. Вместо громких заявлений тихая, но эффективная акция. В сентябре прямая трансляция дипломатического дзюдо. На Южных Курилах Россия устраивает торжества в честь 80-летия победы над милитаристской Японией. И кого зовет в гости? Китайскую делегацию. Красиво, да? Пока Токио пишет заявление, Москва пишет сценарий, и Китай играет первую скрипку. Это уже не просто мероприятие, это четкий сигнал. Мы тут не одни, и у нас все под контролем. Курилы — это не тема для споров. Это уже витрина партнерства. Только без японских зрителей. Китайские СМИ довольны. По их словам, теперь у Японии нет ни рычагов, ни рычажков давления. Россия свернула все проекты, прекратила безвиз и, главное, отменила саму тему переговоров. Умно? Более чем.